Уже никого не интересует судьба несчастного Навального, которого реально жалко. Ну, слушайте, ну человек будет сидеть, у него жена, 2 детей. Его по-человечески реально жалко. Если бы тогда в «Яблоке» ему один раз, может быть, что-то объяснили, и он пошел бы совершенно по другому пути, то это бы не закончилось мошенническими схемами. Не было бы ни Киров леса, потому что СП с «Яблоком» не дружил. Не вовлек бы он своего брата, который, кстати, работал, извините, губпочта, как я понимаю. Это государственная же структура. Я правильно же понимаю? Конечно, как же, какая же еще? И они вдвоем с братцем обули французскую компанию. Да. Какая политика? Он сейчас присел за то, что они, вежливо говоря, устроили раздербан французской компании. Французская компания иск не отозвала. Но об этом все молчат, это не важно. У человека жизнь пошла по кривой дорожке. И сейчас, когда говорят о какой-то политике, о смелости, да простой уголовный кодекс.